снова образ ставим бажано, кураже копим силы. Вам же не поменять мой стиль башни, гаш в таре, траву во дворе и башим так, чтоб ты сказал гордо. Это парни с города, с родины гор. Там мало таких, чтобы в душу стерео залипли. Индивиды уверенно копят орудия, звуки на студиях, демоны дома, пластмассы, шлюхи. Я задыхаюсь, но знаю, рядом близкие руки. Музыка, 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 как много сказано, как много спето. Я проспаюсь, поту на руках программа, в зубах сигарета. Чтобы ты менял на звон монет, даже не знаю, братка. Видимо, прошел былую сферу. Это моя банда, Тим Дрим, дикий стиль финта. Рэп на вес по городам, лавин, лови, трё, майка, связка гонит, понял. Не жалея шин, тут малость, там время вагонами, стены бездонами, голые формулы. Буду колодами перетасовывать массу убогие, но нужно пробовать. Привет всем зрителям БНС, добро пожаловать на просмотр нового выпуска по мастеру кунг-фу. Сегодня разберем билд в ветре, как правильно выполнить комбинацию, как написать макрос. Не будем терять времени и начнем с раскладки боевых приемов. Избавление. 2 поинта по третьей ветке. Боевая ярость. 2 поинта по третьей ветке. Молот. 2 поинта по первой ветке. Губительный удар. 3 поинта по четвертой ветке. Удар ногой с разворота. 3 поинта по второй ветке. Удар плечом. 3 поинта по второй ветке. Контр-атака. 3 поинта по четвертой ветке. Взрывной кулак. 5 поинтов по второй ветке. Если нет легендарного, то по первой ветке 3 поинта. Дробящий кулак. 5 поинтов по четвертой ветке. Если нет легендарного, то 3 поинта по третьей ветке. Удар торнадо. Вообще ни одного поинта не убиваем. Просто так и оставляем. Крепкий кулак. Если нет легендарного, то вкачиваем 3 поинта. Если легендарный, 5 поинтов по первой ветке. Удар спереди. 3 поинта по четвертой ветке. Внезапный удар. 2 поинта по четвертой ветке. Быстрый кулак. 1 поинт. Лавина. 3 поинта по третьей ветке. Шквал удара. 1 поинт. Удар свирепого тигра. 1 поинт. Пытка. 3 поинта по второй ветке. Удар дракона. 3 поинта по второй ветке. Отход. 1 поинт. Сближение. 3 поинта. И вот мы закончили наш билд, и пора переходить к комбинации. Музыка, музыка. С тобой на века. Ведь это музыка, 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 музыка. С тобой на века. Ведь это музыка, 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 музыка. С тобой на века.
свет залипает мозг. Я розгами бы коцал спины, фуфло вопрос. Если обоссан двор, кругом рванина. Но покуда меня не загнать в угол, спрячь зубы, врач в рупор. Кричал, твой близко был палач, сука. Ноги водили меня по пятам старых. Ну вот мы закончили нашу комбинацию. И перейдем к мату. Ну вот, мы запустили нашу программу X7 мышки макрос, да, и в принципе перейдем к менеджеру, макрос менеджеру, и будем прописывать там макрос. У меня уже все прописано. То есть прописана та комбинация, ту комбинацию, которую я вам показал на картине, то есть видео на картинке, если вы увидели. Единственное, поставил задержку F, чтобы быстрее спамилось. То есть у нас 150 задержка секунд, да, получилось. А все остальное, то есть идет вот как видео, то есть на картинке показана именно комбинация. Все, в принципе, тут ничего тяжелого. У меня тут то есть, буквы свои, соответственно, на картинке, то есть оригинальные скиллы. То есть если вы что-то меняли, где-то какое-то управление, то есть уже, конечно, прописывайте свои буквы, скажем так. В принципе, если вам помог этот видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. С вами был Сидон. Иди не года, дым без азарта, я на фалангах, как капитан, бля, это моя банда. Ты бы была рада, запала, ладно, жди меня, мана. Сегодня не завтра, я уже не тот, и это немало. Само на улицах стыдно. Я буду верить в каждый день, как мама верит в сына. Убережет Господь или покинет ангел. Мне даже дождь хуй потушит мой горящий факел. Заново, заново, бич. Заново, заново жить.